Итак, настала плановая замена масла Passat B6. Вот такое вот масло выбрал. 5В30, 4 литра Castrol Edge. Типа полностью синтетическое. Вот допуски 504 и 507 для сажевого фильтра. Оно дешевле, чем оригинальное масло. Не намного, но дешевле. Плюс там на Экзисте акция была, поэтому выбрал его. Ну и фильтры Vicks. Топливный фильтр и воздушный фильтр. Дальше лезем под машину. Вот, находим сливную болт. Откручиваем его и сливаем масло. Это мотор дизельный ЦБАБ. Вот так вот оно выглядит. Тут один болт, не перепутаете. Берем ключик на головку, точнее, ну или ключ на 22. Откручиваем и сливаем. Ну вот, болт открутил. Масло сливается. Пока сливается масло, лезем наверх. Итак, залезли наверх. Вот в этой коробке у нас воздушный фильтр. Берем отвертку крестообразную и откручиваем вот болты по кругу. Открутил крышку, ну и достаем фильтр. Вот видно, фильтр грязный, с него аж сыпется. Вот его состояние. За 10 тысяч я наездил за год примерно. Ну, собственно, вот все видите сами. Вот это дело все внутри грязное, по-хорошему там протереть, пропылесосить, если есть такая возможность. Ну и ставим новый фильтр. Вот смотрите, для сравнения. Фильтр после 10 тысяч и новенький. Поставили новый фильтр. Убедитесь, что его края полностью вот как бы зашли по контуру, по кругу. Что он ровно стал, ничего нигде не торчит. Ну и дальше накрываем крышкой и закручиваем. После того, как поменяли воздушный фильтр и дождались того, что стекло масло все с мотора, нужно поменять масляный фильтр. Для этого снимаем эту декоративную крышку. И вот он в пластиковом корпусе, масляный фильтр. Нужно до него добраться. После того, как сняли крышку, она снимается просто вверх. Держится на таких вот шариках, там такие клипсы типа. Нам нужно открутить корпус масляного фильтра, но мешает вот эта вот байда. Можете, конечно, попробовать так, но я обычно откручиваю вот этот торкс и немножко отодвигаю вот эту всю конструкцию. Она двигается. Берем торкс на этот Т-30. Т-30 и откручиваем. Вот таким образом мы надвинули эту штуку, вставили ключ на 32 головка и откручиваем. Фильтр достается вот в таком виде. То есть вы тянете за крышку, он как бы прикреплен к ней, и достается весь фильтр. С новым фильтром должны идти резиночки вот сюда вот на контур крышки. Ну и вторая резиночка на самом фильтре на вот этом конце. Новый фильтр поставил, новую резиночку вот поставил. Убедитесь, что она стала в свое законное место, стоит ровно. И после этого закручиваете фильтр назад. Сверху на крышке написан момент, с которым нужно затягивать. Все, фильтр стоит на месте. Назад прикручиваем всю вот эту байду и лезем вниз, закручиваем пробку. На дизельных моторах черная, вот смотрите, белая салфетка. Так что не пугайтесь, это нормально.
Вот, желательно, я даже сказал, наверное, обязательно вкручивать новую пробку или менять вот это вот медное кольцо новое. Ну, увы, у меня нет новой пробки и кольца, я буду вкручивать старые. Делается это для того, чтобы вот это кольцо, оно якобы одноразовое, и после того, как мы один раз затянули, оно деформируется, принимает форму нужную и не дает маслу протекать. Вот, ну, как показывает практика, если хорошо затянуть, правда, будьте аккуратны, чтобы не лопнуть поддон картера, тогда масло не будет течь. Но я советую все-таки ставить либо новую пробку, либо новое кольцо. Все, пробку затянул. Вытираем все насухо вокруг пробки, а также вокруг фильтра масляного, потому что потом, когда мы заведемся, нужно будет сделать кружок и убедиться, что ничего нигде не течет. Все, теперь после того, как все закрутили, все поменяли, заливаем новое масло сюда 4 литра. Если у вас 5-литровая канистра, будьте осторожны, не перелейте.